Всем привет! Сегодня у нас будет не совсем обычный видеообзор, и я хочу вам показать свою небольшую коллекцию сборных моделей в масштабе 1:43. И тут будет представлена продукция «Автомобиль в деталях», он же AVD Models. Некоторые модели давно сняты с производства, на сегодняшний день являются большим раритетом, и также в комментариях вы можете писать, какие модели вы видели в продаже, за сколько, какие модели уже давно не появлялись на рынке, и какие модели есть в ваших коллекциях, что вы с ними делали, оставляли в несобранном виде или, возможно, делали красивые диорамы. Я вам покажу модели именно в таком состоянии, как приобретал свою коллекцию. Это не собранные наборы, и вы можете у меня спросить, а зачем приобретать масштабные копии, если не планируешь их собирать? Этому есть ряд причин. Первое — это то, что мне интересно посмотреть, как устроены данные наборы, что куда крепится. И эти наборы я храню как частичку истории, ведь всегда интересно через 20, через 30 лет достать данный набор, сравнить его с тем, что будет предлагаться на рынке. И у меня, например, в коллекции есть также старые импортные наборы от того же Eller или Matchbox. И, например, данные наборы можно сравнить с более старыми и посмотреть, куда двигается прогресс. Если у вас будет интерес к сравнительным видеороликам, то также напишите в комментариях и поддержите данное видео лайком. Также одна из причин — это то, что у меня нету достаточно опыта по сборке качественных масштабных копий. Да, можно в ППХ быстро собрать, окрасить модель, показать ее в видеообзоре, но опять же этот собранный вариант будет раздражать, стоя на полке, и это не мой случай. Например, большая часть из показанных здесь моделей у меня есть уже в готовом виде, и на те модели были детальные видеообзоры. И также я ищу мастера по сборке таких масштабных копий, и некоторые модели я планирую отдать на сборку, но пока что в своей стране не нашел хорошего человека, кто может аккуратно и красиво собрать эти изделия. И давайте начнем с набора МАЗ-537. Это старая упаковка, автомобиль в деталях. Такого набора я давно не видел в продаже, и это была довольно дорогая масштабная копия. У меня в коллекции есть точно такой же собранный МАЗ в коробочке Premium Classics, и там сидельный тягач продавался в комплекте с тралом-тяжеловозом для перевозки гусеничной техники, и на ту модель я сделаю тоже в будущем детальный видеообзор. И вот так выглядит коробочка с других сторон. Есть информация о настоящем прототипе, также указано содержимое набора, декоративные картинки и анонсы новинки на то время. Например, троллейбус ЗИУ-9. Не так давно ССМ выпустил такой троллейбус в нескольких вариантах окраски, и у меня в комментариях зрители спрашивали, будет ли обзор на эту модель. Пока что не планирую приобретать такой троллейбус в коллекцию, потому что у меня уже есть готовый экземпляр в бежевом цвете, и два троллейбуса в разных вариантах окраски не вижу смысла покупать, потому что у нас такая техника не трудилась, и для меня сам прототип не представляет особого интереса. Также есть ЗИЛ-130 с полуприцепом ADAS 885. У меня такая модель еще с советского периода от Электроприбор, а из новодельных есть вариант от ССМ. Точно такой же сидельный тягач, только полуприцеп-фургон для перевозки старых телевизоров. КРАС-самосвал есть в коробочке Premium Classics, также вариант Киногерой от Наш Автопром. АЦ-40 на базе 130-го ЗИЛа есть как от ССМ, так и в виде набора. Набор я покажу вам чуть позже. МАЗ-205 не удалось приобрести в свою коллекцию, хотя на эти модели долгое время была хорошая цена. И как-то все не было желания покупать этот МАЗ, а когда грузовики исчезли с продажи, то желание появилось, но не нашел подходящего по цвету варианта. Если модель попадется, рассмотрю ее к приобретению, а так особо эта модель для меня не первоочередная хотелка. Кубань тоже есть у меня в виде набора для самостоятельной сборки. Давайте посмотрим на заднюю сторону. Указан производитель. Модели изготовлены в Китае. И я вам могу мельком показать содержимое данного набора, оригинальные покрышки. Также у меня есть комплект харьковской резины. И эти покрышки не совсем подходят на
колесные диски от Костромы, и пока что не знаю, куда их применить, лежат в этой коробочке. И это довольно дорогая резина, вам нужно 8 покрышек, и одна штука стоит, по-моему, около 200 рублей. Так что тоже довольно серьезное капиталовложение, если вы хотите доработать этот грузовик. И, по-моему, эти покрышки изначально были заточены под иликоновский многоосный МАЗ. Но, конечно, туда такую резину нету смысла ставить. И другие детали я вам не буду все показывать. На каждую сборную модель я уже делал распаковочный видеоролик, поэтому, кому интересно, можете найти старые видеообзоры на моем канале. Ну, вот такая модель под номером 1. И давайте покажу вам следующий набор, который тоже пользовался большим спросом. Это самосвал Tatra 815S1. Такая модель у меня в готовом виде в коробочке Premium Classics. Это по большому счету перепаковка Start Scale Models только для европейского рынка. И грузовик точно такой же, с красной кабиной и желтым кузовом. И на готовую модель я делал видеообзор. И у этого набора мне очень нравится оформление. Есть всем известные персонажи, и картинки вообще занятные в этих наборах, и можно собирать только коробочки ради картинок. И вот так выглядят боковые стороны данной упаковки, и на задней стороне есть анонсы на то время. МАЗ-6422 у меня от Автоистории. Такого самосвала нету в коллекции, но есть Magirus с бортовым кузовом в сером цвете и с коробочки Premium Classics. Такой МАЗ от Автоистории, эти модели тоже у меня от Аиста. И на сидельном тягаче с кабиной бежевого цвета отсутствует обтекатель и визор над лобовым стеклом. Также есть информация о самосвале. Опять же, эти модели изготовлены в Китае. Давайте я вам быстро покажу содержимое этого набора. Есть инструкция, небольшой флаер, также пластиковые детали, металлическая кабина, металлическая рама, покрышки не совсем подходящие для этого самосвала. Это уже современная шина Кама. И у Maestro Models есть хорошие покрышки, но я их пока что не приобрел в свою коллекцию. Они продаются не во всех магазинах, а обычно там, где я покупаю масштабные копии в России, этих покрышек нету в наличии. Вот такая коробочка. И покажу вам следующую модель. Это трактор Кировец К701. Тоже старая упаковка с надписью «Автомобиль в деталях». У меня два таких кировца. Вторая модель уже в обновленной коробочке. И, по-моему, от этой модели тот набор отличается другими номерными знаками и значками предприятий. Вот так выглядит коробочка. Точно такая же, как у МАЗ-537. И анонсы. Это троллейбус МТБ-82. Такая модель у меня есть в собранном виде от ССМ. Этого грузовика нет, уже говорил. Такая модель есть. Такой самосвал у меня еще советского периода. А с полукруглым кузовом в новом исполнении я не покупал грузовиков. И, возможно, потом возьму вариант от ССМ. Может быть, у Дипа выйдет похожий самосвал. Тоже рассмотрю его к приобретению. Такие Зилы с угловатой кабиной я не покупал, потому что здесь не очень правильная геометрия. И прототип для меня не столь интересен. И тоже могу вам быстро показать содержимое данного набора. Покрышки, кабина, капот, другие пластиковые детали, инструкция по сборке. И с резиной нужно быть осторожным, потому что эти покрышки очень твердые. И чтобы ее без повреждений посадить на колесный диск, я советую вам греть в теплой воде данную покрышку, тогда она немножко размягчается, и вы можете ее установить без повреждения боковой стенки. Вот такой наборчик. Давайте покажу вам следующую сборную модель. Это точно такой же трактор Кировец, только в новой упаковке. Тоже симпатичная картинка. Вот так выглядят боковые стенки. Так, задняя часть. Еще анонсы на то время. Автоцистерна на базе 131 ЗИЛа. Такая модель у меня от ССМ в варианте МЧС. БТРа нету. Такой цистерны на базе 130 ЗИЛа тоже нету. Пожарный автомобиль есть от ССМ. Не очень удачная масштабная копия. Как-то вам ее давно показывал. ГАЗ-66 у меня есть от Model Pro.
и от Premium Classics. И модель от Premium Classics я вам покажу как-нибудь в будущем, а от Model Pro уже показывал. Там была автоцистерна для перевозки воды. И также есть такие ГАЗ-66 от Агат и от русской миниатюры. На мой взгляд, самые лучшие ГАЗ-66 на сегодняшний день в 43-м масштабе. И также есть автоцистерна для перевозки живой рыбы. Такого грузовика тоже нет в моей коллекции. Информация о прототипе. И еще раз информация о том, кто изготавливает эти масштабные копии. И давайте я вам мельком покажу содержимое этого набора. Тоже есть декали. Другие элементы, те же покрышки. Кабина с капотом. Давайте перейдем к обзору следующего набора. И следующий набор — это пожарный автомобиль АЦ-40 на базе 130-го ЗИЛа. И у меня в коллекции такой ЗИЛ также есть от ССМ, только в чистом варианте. А эту модель я изначально планировал собрать и сделать тот вариант, который трудился в моей стране. Но опять же, повторюсь, нужно и время, и нужно опыт. У меня его пока что нету в достаточном количестве. И опять же, хочется хорошую, качественную масштабную копию, а не собрать ее в попыхах тяп-ляп. И вот так выглядит коробочка. И на задней стороне опять анонсы. Много дублирующих картинок. И вот такой артиллерийский тягач я хочу приобрести в коллекцию от SSM, но пока что не дошло до этого дела. И автокран тоже довольно интересный, но главная проблема с собранными моделями — это то, что все залито клеем, и хорошая надстройка с большим функционалом попросту статична из-за того, что здесь все приклеено. Так что тоже по этой причине не покупал модель в свою коллекцию. И одна из причин — это то, что краны очень хрупкие, и зачастую они ломаются при пересылке, и приходится отправлять модель обратно. Инструкция по сборке, детали из пластика. Некоторые детали отделились от литников, я их положил в отдельный пакетик. Также вот тут покрышки, кабина из металла. Надстройка пластиковая, из металла только кабина. Рама тоже сделана из пластика на этом грузовике. И странно, почему на 130-х ЗИЛах Кострома сделала пластиковые рамы. У них такой большой тираж моделей, и на этом шасси есть различные надстройки, и можно было сделать металлическую раму. Это бы не сильно удорожило производство. Следующий автомобиль — это пожарная автоцистерна АЦ-30 на базе ГАЗ-53. Не самая удачная масштабная копия, взял ее просто как частичку истории. И, конечно, впоследствии у Костромы были более хорошие, качественные грузовики Горьковского автозавода, но такой пожарной машины они не издавали в улучшенном исполнении. Вот так выглядит коробочка, боковые стороны и задняя часть. ЗИЛ-130 мы только что рассматривали. 131 я вам покажу сразу после этой масштабной копии. Трактор посмотрели. Насчет ЗИЛа уже сказал. Правда, здесь немножко другой кузов, но такого самосвала тоже нет в моей коллекции. У меня от ССМ самосвал только с прямоугольным кузовом. А таких моделей я не покупал. И насчет этих ЗИЛов тоже уже сказал. Мне не нравится у них, как сделана кабина. Очень много просчетов, поэтому эти модели тоже пока что не запланированы к приобретению в мою коллекцию. Тоже информация о прототипе. Опять же, о данном поставщике, изготовителе масштабных копий. Модели разработал Madimio Engineering. И вот так выглядит содержимое данного набора. И, кстати, к этому набору в дополнение я покупал новую решетку радиатора с надписью «ГАЗ» и утеплитель. Но эти детали не советую покупать, потому что они не очень хорошего качества, и полимер дал сильную усадку, и деталь уже, чем должна быть на грузовике. Поэтому эти детали просто можно выбросить в мусорный бак. Выброшенные деньги. И, по-моему, еще у Петроград были решетки, но уже не стал их покупать в свою коллекцию. Ну, тоже пластиковые детали. И здесь надстройка из металла, и это одна деталь с кабиной. Еще раз повторюсь, на каждую из этих моделей я уже делал распаковочные видеоролики, поэтому в сегодняшнем видео особо заострять внимание на содержимом мы не будем.
Это тоже часто задают вопросы, почему ты не показываешь это то, ну потому что уже сотню раз показывал в старых видеороликах. Следующий грузовик — это пожарная автоцистерна на базе 131 ЗИЛа. Такая модель у меня есть как от Helicon в двух вариантах. Одна старая, вторая новодельная. Также есть вариант от SSM. Ну и еще один вариант в несобранном виде. Тоже довольно симпатичная картинка с известным персонажем. Вот так выглядят боковины, анонсы на тот момент. И из тех моделей, которые мы еще не видели, только интересен гусеничный ГТС. И такую модель я хочу приобрести в свою коллекцию, но у варианта SSM мне не нравится то, что у модели очень упрощена ходовая часть, не двигаются катки, и, на мой взгляд, эта модель не стоит заявленных денег. Если на нее будет уценка, я рассмотрю ее к приобретению, а пока что эта модель у меня, скажем так, вне первоочередных хотелках. И давайте посмотрим на содержимое данного набора. Литнички с запчастями, колесные диски, кабина, декали, покрышки. И покрышки тоже есть у Maestro Models, но на этот грузовик я не стал приобретать другую резину, не вижу смысла. И следующий автомобиль — это еще одна пожарная машина, только на базе КАМАЗ. Тоже интересный набор. Такая модель в собранном виде была у SSM, но не стал покупать ее в свою коллекцию. Тоже интересная картинка. Вот так выглядят боковые стороны, задняя часть. И тут из новинок еще один КАМАЗ, только двухосный, и автомобиль для перевозки мусора. И такого мусоровоза у меня нет в коллекции. У нас такая техника не трудится, поэтому особого интереса прототип для меня не представляет. И можно мельком посмотреть содержимое этого набора. Инструкция, декали, другие элементы, надстройка из пластика, кабина из металла и, по-моему, у этого грузовика металлическая рама. И покажу вам следующий набор. Это сидельный тягач КАМАЗ 54901. Это одна из свежих сборных моделей в моей коллекции. Тоже на нее не так давно делал детальный видеообзор. И здесь полностью изделие из полимера. Особо его распаковывать не буду. Там все в пакетиках. Ну, вот так выглядит коробочка. И покажу вам следующий набор. Это автокран на базе 133-го ЗИЛа. Тоже довольно хорошая модель, и на сегодняшний день этот набор является большим раритетом, пользуется огромным спросом, и многие люди у меня спрашивали, где купить такой набор. В продаже, ребят, я его давно не встречал, возможно, на аукционах он попадается, но я думаю, там будет не очень хорошая цена. И такая модель в готовом виде у меня есть в коробочке SSM, грузовик с темно-зеленой кабиной и серой надстройкой. Ну, можно тоже быстро посмотреть содержимое данного набора. Все в пакетиках, троса, винтики, покрышки я сюда положил от Maestro Models, улучшенная резина. Вот так выглядит крановая установка, ну и так далее. И у этой модели довольно большая коробочка, и детали здесь хорошо умещаются. В некоторых наборах все настолько впритык, что после распаковки набора порой обратно все собрать бывает проблематично. И вот так выглядит коробочка с других ракурсов. Можно посмотреть на заднюю сторону. Тут тоже новинки, автолестница, также Кунг на базе 131-го ЗИЛа, еще есть ремонтная мастерская, автомобиль для очистки от снега и также автокран. Автокран я хотел в свое время приобрести, и, по-моему, эта модель даже была функциональна. У нее поставлялся ключик, можно было вставить его в специальное отверстие, и тогда поднималась стрела. Но эта модель была настолько хрупкая, что побоялся приобретать ее в свою коллекцию. И покажу вам еще грузовички. Например, сидельный тягач МАЗ-6422. Такая модель у меня есть и от SSM, и от Автоистории. Взял еще одно в виде набора, потому что отсюда можно, например, взять
обтекатель, визор, другие элементы для доработки, скажем так, тех моделей, у которых этих деталей не было изначально. И вот так выглядит коробочка с разных ракурсов. И на задней стороне точно такие же анонсы, как на предыдущей коробке, только добавили самосвал. Такой у меня есть от SSM, также в виде набора. И я покажу эти наборы. У меня на самом деле два набора. И в одном наборе другая кабина. Я ее покупал у одного мастера, она немножко отличается от стандартной. Также трехосный МАЗ-6303, такая модель у меня есть в виде набора, а самосвал от Автоистории. Давайте я вам мельком покажу содержимое. Тоже все в пакетиках, ничего нового здесь вы не увидите. Остекление, кабина, ну и другие детали. И давайте покажу вам следующий набор. Это еще один МАЗ, только классический бортовой двухосник 5337. И такая модель у меня есть еще от Ансольды. Я как-то вам ее давно показывал, но та масштабная копия нуждается в реставрационных работах. Расклеилась кабина, и на тех МАЗах она была составной. И нужно будет снять краску, ее склеить, загрунтовать и заново покрасить. Вот такой набор. Еще анонсы. Самосвал у меня есть от Автоистории. Насчет ЗИЛа уже сказал. Такой ЗИЛ у меня есть в коробочке Start Scale Model в зеленом цвете. МАЗ есть. Тягача нету. И такого грузовика с кунгом у меня тоже нет в коллекции. Декали. Различные литники. Кузов из пластика. И у этого грузовика из металла кабина и рама. И это вполне хорошие масштабные копии. Вот что-что, а МАЗы у Автоистории, SSM, AVD Models очень удачные. И эти модели, я считаю, стоят своих денег. И они лучше, чем продукция наш Автопром. Еще один МАЗ 6303, трехосный грузовик. Тоже довольно большая коробка. Вот так она выглядит с разных ракурсов. Задняя часть. КАВС у меня от Компаньона и модель с ранним типом оформления передней части от Deep Models. А от SSM я не покупал в свою коллекцию, пока что не планирую. Ну и вот так выглядит содержимое набора. Очень много унифицированных деталей вместе с другими МАЗами. Покрышки, и вот так выглядит кузов вместе со съемным тентом. И покажу вам следующий набор. ЗИЛ 135. И это довольно тяжелая коробка, потому что помимо ЗИЛа я еще в нее складываю другие детали, чтобы они просто не потерялись, поэтому особо здесь вы ничего не увидите. У меня вот тут рамы, элементы из фототравления, остекление от Икаруса. Из журнальной серии потихоньку его пилю, покрышки. Просто большая коробка. И детали у меня особо некуда складывать. Ну, вот так выглядит данный грузовик. У меня есть такая собранная модель. Как-нибудь ее покажу вам в одном из видеороликов. И боковые стороны. И можно посмотреть анонсы на задней стороне коробки. Есть вот такой автомобиль. Такая модель была у SSM, но она стоила порядка, по-моему, 8000 рублей. Пока что не приобретал ее в свою коллекцию. И у меня из всего показанного есть вот такая модель. Ракета. Тоже как-нибудь ее покажу вам. Остальные тоже интересные. Вот эта модель, по-моему, сделана из полимера, если мне не изменяет память. И тоже в собранном виде она продается в коробочках Model Pro. По-моему, у SSM она не предлагалась. Напишите, кто знает точнее. Если я ошибаюсь, поправьте меня. И покажу вам два последних набора. Это карьерный самосвал МАЗ-530. Вот так выглядит коробочка. Анонсы. И как раз этот набор самодельной кабины, она немножко отличается по форме от той, которая предлагается изначально у АВД. Поэтому я взял два набора.
ни один, скажем так, будет немножко отличаться, если я его когда-то соберу. И последний набор. Коробочка точно такая же. Особо ее рассматривать нету смысла. И вот так выглядит содержимое. Как раз вы можете посмотреть на кабину. Хороший набор. И в итоге получится интересная масштабная копия. Но правда, это тоже были довольно дорогие наборы. Если я не ошибаюсь, они стоили порядка 3000 рублей. Обычно AVD Models продавали за 1800-1900. Так что тоже не самое дешевое изделие. Вот такие наборы, которые я хотел вам показать в рамках сегодняшнего видеоролика. Пишите в комментариях, какие сборные модели есть у вас, что вы с ними делали. Возможно, изготавливали красивые диорамы. Если вам понравился данный видеоролик, то не забывайте поддержать его лайком. Вступайте в мои группы в социальных сетях, ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик и также подписывайтесь на мой второй канал, там тоже выкладываются разнообразные видеоролики на модели из моей коллекции. А на сегодня это все, до новых встреч, пока!